Колян, а скажи, пожалуйста, а что это ты за бумажки в меня на столе оставил тут? А, ну, ну, тут что-то с английскими буквами, что-то. Что? это билиберда какая-то вообще. А сейчас, только подожди, вот тут в конце, а, в конце ось. Значит, если бы я был президентом этой войны, никогда не началось бы. Подожди. А ты же говорил, что ты Трампа перед выступлением речь ее отдал. Так, а, а где речь Зеленского? Ой, ё-моё. Сейчас, подожди. Тут, короче, такие ЧП. Сейчас. Алло. Дональда Фредовичу. Короче, дивіться, тут таке случилось. Вам, ну, не ту бумажку, похоже, дали. Что, уже поздно? Опубликовали уже? О, блин, вот это ваш дружбан Путин вам, конечно... За це кидая, За... Ну вы видите, вы чучевали на колена. Ну так а что, я всегда так делаю. Разворот Трампа на 180 градусов в украинском конфликте. Что это было? И так это свершилось. Президент США наконец сбросил изрядно докучавшую ему маску посредника миротворца и публично огласил позицию по конфликту на Украине, ровно на 100% противоречащую всему, что он говорил по данному поводу ранее. Бачка Лен, что ты натворил? Чо, хорошо хоть Трампу чужий текст Вот йому тупо насрать на то, що він говорив коли-то раніше, він же це все навіть не запам'ятає, йому це не інтересно. Так що, походу, я думаю, він ніякого подвоха даже і не замітив, а ви всі чому удивляєтесь. Ну чим це от того, що він мочив раніше. Более того, озвученные Дональдом Трампом громкие заявления полностью идет в разрез с его действиями, как минимум на американско-российском переговорном треке. Что могло привести главу Белого дома к столь головокружительному развороту и какие у такового могут быть последствия? Ну, мы же ему ничего не скажем. Тс -тс, Тс. Спокойно делаем вид, что мы имеем дело с вменяемым политиком, икий дошел до этого всего собственным умом. Даже не будемо уточняться, откуда вдруг він його взяв. І сильно там не усердствуйте, Знаю, чи Трампа він не сьогодні, не завтра щось абсолютно протилежне почне нести, з нього станеться, І, ну, просто самі для себе зафіксуємо це історичне змінювання. І так слово лідеру країни, лідеру свободного міра. І зараз це все навіть не звучить як прикол. Узнав и полностью поняв военную и экономическую ситуацию между Украиной и Россией, а также увидев экономические проблемы, которые она создает для России, я думаю, что Украина при поддержке Европейского Союза в состоянии бороться и отвоевывать всю Украину, вернув ее в ее первоначальное состояние. Так, как колян смотрю, ты вообще береги уже попутал, да? Ты же мне тоже речь Зеленского, ты ему какую ну, совсем уже не свежую речь Зеленского подсунул. О, що навіть Зеленський вслух таки вже ну як то не осмілюється, говорить а Трамп, пожалуйста, с нього як з гуся вода. Граніться 91-го року абсолютно реальна задача, тільки без нас. Ото нехай Євросоюз на цю тему з вами нянчиться. со временем, терпением и финансовой поддержкой Европы и, в частности, НАТО, изначальные границы, с которых началась эта война, вполне могут быть вариантом. Почему бы и нет? Россия бесцельно сражается уже три с половиной года в войне, которую реальной военной силе следовало бы выиграть меньше, чем за неделю. Это не украшает РФ. На самом деле это очень сильно выставляет ее бумажным тигром. Совсем согласен, ну, кроме тигра. Какие же это тигр, Какие-то такие беззубые. Ну, это скорее жаба. Яка ну, все-таки не будемо настільки унижати Росію, віддамо ну, часті уваження, бо все-таки дивіться за 3,5 роки війни, яка йшла під дивізом Київ за три дні, вони ще навіть вмудрилися не все просрати. Так що, ну, нехай не бумажна, а картонна, картонна жаба. Де то так, яка, як вірить в це, наш непонятно откуда взявшийся фанат, яка взагалі скоро здохне. когда жители Москвы и всех крупных городов, поселков и районов по всей России узнают, что на самом деле происходит с этой войной, что им практически невозможно достать бензин из-за длинных очередей и что происходит в их военной экономике, где большая часть денег уходит на борьбу с Украиной, обладающая великим духом и становящаяся только лучшая Украина, сможет вернуть свою страну в ее первозданном виде. И, кто знает, может быть, даже пойти дальше. Нет, стоп, Дональд Фредовичу, стоп, мы так не договаривались. Нахрена нам і ще куди далі, щоб далі їх там поїти і кормить. Самі їх кормить, раз ці ваші дружбани. Ми на цю роль не нанімались. А тим більше, що там корму, судя по вашим прогнозам, треба буде знаходити за дофіга. І це буде стоить багато дороже, чим нам оружие поставляти. Путин и Россия находятся в больших экономических проблемах. И сейчас самое время для Украины действовать. В любом случае, я желаю обеим странам всего наилучшего. Мы продолжим поставлять оружие НАТО, чтобы НАТО делала с ним все, что захочет. Обеим странам самое наилучшее. И тут же это самое наилучшее России и обрисовал. Не, с нашей стороны заперечений нема. Ни по одному пункту. Даже по тому, где он ну, так четко дает понять, что он умывает руки. С катертью дорога. Я ще вісім місяців назад просив здрисути з дороги і не маячить, тому що Путін в перспективах йому подобається. Кожний раз ну прям з катушок слітає. Це йому, правда, так нічого і не дало. Ну, от я чого-то так і не зрозумів. А яка муха вдруг укусила Трампа, що він почав говорити як ну, прям якийсь, як здоровий на голову індивід? тут же, навіть признаючи, що ще не так давно він ну, таким здоровим не був. Трамп, отношения с Путиным не повлияли на ситуацию на Украине. Президент США Дональд Трамп признал, что его личные отношения с Владимиром Путиным не сыграли никакой роли в вопросе урегулирования конфликта на Украине. По его словам, ожидания того, что доверительный диалог с российским лидером поможет найти решение, не оправдались. Ну потому что, когда ты даешь на улице, случайно встречаешь там кусок собачьего дерьма, ну ты же не ведешь с ним какие-то доверительные диалоги, чтобы оно не воняло. Не ведешь? Це я так на всякий случай перепитую. Да? Тому що воно як було дерьмом, так воно ним і остається. І Путін від нього нічим не відрізняється, Взагалі нічим. Навіть тим, що коли ти його лишній раз поколупаєш, воно ще більше воняти почне. Так що ну я сподіваюся, що на цей раз вже не буде ніяких там двох недель чи п'ятдесяти днів. Ну, всім і так все ясно. Не буде, точно не буде. Клянешся? Трамп попросил 30 дней, чтобы рассказать, что думает о Путине. Президент США Дональд Трамп пообещал в течение месяца дать ответ на вопрос о доверии к президенту РФ Владимиру Путину. Такое заявление американский лидер сделал в ходе встречи с главой Украины Владимиром Зеленским на полях Генеральной Ассамблеи ООН в Нью-Йорке. Что ж ты будешь делать, а? Ну, вот такие ощущения, что ее взял кто-то посреди речи и разбудил. И тут же вернулся вот той старый Трамп. Його заморочками непонятними. Владимир Александрович, ви там во время встречи с ним, ви, ну, случайно, палочкой в нього там ніякої не тикали, ні? То точно був Трамп? Ви там, ну, з ним, я звісно. Ви там з ним нічого не курили. Зеленский увидел желание Трампа поддерживать Киев до конца конфликта. Президент США Дональд Трамп в ходе работы на Генассамблее ООН в Нью-Йорке показал, что хочет поддерживать Киев до конца конфликта. Об этом в интервью телеканалу Fox News, запись которого доступна на YouTube, рассказал президент Украины Владимир Зеленский. Он добавил, что в результате общения с командой Трампа получил множество позитивных сигналов для Украины. мы, наверное, про каких-то двух разных Трампов говорим, бо той Трамп, которого мы с вами только что препарировали, ну, ни на что даже не намекал. Наш той Трамп да, він пожелав нам всього хорошого, похвалив нас, сказав, що він в нас вірить, і на цьому говорить, все, до свидання. Приходьте, коли будуть деньги, Європейці обіцяли вам видати, приносите їх мені. Ну і так, більшість читателів його цей опус і восприйняли. В заявлении Трампа о возможной победе Украины увидели желание дистанцироваться от войны. Резкое изменение позиции Дональда Трампа по отношению к России может дать ему возможность дистанцироваться от конфликта, который он когда-то обещал разрешить за 24 часа, пишут ведущие западные СМИ. Мне тоже я -то все сразу а так и показалось, потому вот эти все комплименты, вот эта вся вера в нас, ну, вызывает у меня такую ироническую усмешку. Но я понимаю, что эти опусы ну, смешать далеко не всех. Угадайте с первого раза, кого они точно не смешать. Трамп официально разрешил сбивать российские самолеты над территорией НАТО. Страны Североатлантического альянса могут сбивать российские истребители, если те будут находиться в их воздушном пространстве. Об этом американский лидер Дональд Трамп заявил в здании ООН в Нью-Йорке, куда прибыл на встречу с ним президент Украины Владимир Зеленский. Страны НАТО должны сбивать российские самолеты, если они окажутся в их воздушном пространстве, сказал Трамп, отвечая на вопрос журналиста. А раньше не сбивал бы Трамп, не разрешал. Турция член НАТО, кстати. Помните, ахнула русский самолет, так то еще при Обаме было. Да, так что я даже не знаю, сраться русским от этого или не сраться. Да они сами еще как-то не определились. В России призвали не воспринимать одно заявление Трампа как угрозу. Депутат Журова, слова Трампа об ударах по самолетам России не являются угрозой. Не являются, не являются. Ну, он же сам сбивать ничего не собирается. Он всем остальным говорит, сбивайте, сбивайте. Если вам для этого надо там какие-то оружие, я за любки вам его продам. Трамп заявил, что США продолжат поставлять оружие партнерам по НАТО. Мы продолжим поставлять оружие НАТО, и страны НАТО могут делать с ним, что захотят. Удачи всем, написал он в социальной сети Трусошал во вторник. Ну и вам не хворать. Да, слушайте, давайте у него тамагавки купим, а? Я даже знаю, куда мы можем ними красиво валить. Ну, вам тоже, ну, Путин вам же уже не друг. Не, а, я вспомнил, он же такой, через 30 дней собирается определиться. Ну и Путин хай тоже не теряя времени, хай тоже определяется, кто а он и что он после этого. Песков, Россия не тигр, а медведь, а бумажных медведей не бывает. Да? А вот а это что такое? Вот это что? Что это такое? Узнаете себя? Узнаете? А, так. О, а, а, так воно на жабу даже больше похоже, да? И не фианый картон, ну. <laughs> Обычную бумажную жабу. А, а, я не понял, а вы что, вы что, обиделись или что, да? Да, а, подожди, а что Трамп такого прям сказал, чтобы оно кардинально поменяло состояние дел? А, и это я не у Пескова даже питаю. Ты, пугаловок, давай, брысь свою калюжу, сиди и не квакай. Это я у фанатов Трампа сейчас питаю. Ну, вот, Ви ж самі нас постійно учили, щоб там, да, мол, ну, коли він там, помните, ніс якусь хрень, яка нас обіжала, щоб, мол, ви не слухайте, що він там говорить. Ви дивіться на його діла. Так от я вам зараз теж говорю. Ви не слухайте, пожалуйста, що він говорить. Давайте будемо дивитися на його діла. Кстати, де вони? Нам є з вами про що поговорити. Я, давайте, я даю вам 2 неділі или скільки, Ну хорошо, 30 днів нам. На самом деле, без разницы. За какие... Ну, вот, побачьте. Риторика Трампа там еще сто раз поменяется, и что? Хотя, ну, с другой стороны, давайте будем честнее. Ну, лучше все-таки такой Трамп, чем тот, который постоянно Путину подлизывал. Лишь бы только больше никуда не лез. А мы, ну, без сопливых управимся.